Сьогодні на нашому святі багато гостей, які бажають від щирого серця привітати нас. Слово надається отцю Константину. Спасибо вас, Господи, дорогі мої, сьогодні радісний день для многих для нас. выпускников, которые уже покинут эти сцены, которые уже сдали экзамены свои, они полны энергии, полны желания дальше продолжать учебу, совершенствоваться, выходить в взрослую жизнь. Это очень хорошо. Когда вспоминаешь свои студенческие годы, то необычайно радуешься тому максимализму юношескому, который присутствует у каждого молодого человека. Я желаю вам, наши выпускники, чтобы вы нашли себя в этой жизни. Она непростая, но если мы будем ходить с той евангельской истины, о которой говорит Господь, будьте как дети, таковых есть Царствие Небесное. То есть Он говорит о простоте, о незлобии, о любви друг к другу, о взаимопонимании, чтобы вот те